Мышка, сосиска, тут. И всем гайс, с вами Влад, и мы продолжаем играть в Demolition Derby. Стартуем, короче. Еще сорян, что я сматернулся нечаянно. Ну и ладно, там быстро. Да блин, реклама, ребята, опять бесит. Давай, реклама, уходи отсюда. А то реально бесит. Так, ребят, поехали. Есть, ребята, хаммер, джип. Вон еще один джип красный. Он там разъяснил. Еще, ребята, я тут на улице, короче, посмотрите, если я буду аккуратно туда ехать, он себе стоит. Если он может слышать, этого красного джипа, ребята, уже стекла отрезали. А, не даже видите. Да, мне тоже стекла, ребята, видите, отрезали. Все, красный завод. Витерцов. Группа крови. На рукаве. Ребята, трендец. Они у нас вырезаются очень... Блин, просто... Ну все, ребят, взорвалось. Ну, ребята, можно, получается, копим на тачку. Копим на вот такую тачку Duty Classic. Она стоит 15 тысяч. Купим 15 тысяч, короче, чтобы купить тачку эту. Давайте поедем в Speedway. Так, ребята. О, там кто-то на первой тачке, ребята. Мы не должны быстро проиграть. Наоборот, мы должны что-то первым играть. Ребята, много теней, много всего. Думаю, что у меня что-то целое, и этого уже мелкого вылетело. Ура! Все, ребята, мне маленького взорвалось. Все, ребят, мелкого взорвали. Ребята, мне стекло потрескались. Все, красного нет. Да выезжаем. Джеймс взорвался, второй. Ой, голубенький взорвался.
решил. Ай, ребята, у меня на самом огромном джипе трава. Я, ребят, вижу, что так. Ай-яй-яй. Ну, давайте поедем еще на сокер-арене. Ну, типа на вот такой арене. Вот, погоняем. Тягач видно. Огромный такой. Кто-то там толкает. Тягач, я не себе. Так, я за тягачом пытаюсь съехать. Да ё-моё, что вы меня там делаете? Что я вам сделал-то? Это не такой скачка, как у меня. Давай, ребята! И красного, мне кажется, уже не стекло потрясти. Стоять! Куда мы мчимся? Я, конечно, не вижу, но вроде бы у меня стекло еще целое. Его! Блин. Не его, а в него. Понимаешь, ребята, сейчас взорвется в поле. Да. Все, ребята, и Эмма, и Холли взорвалась. Все, ребята, вижу, мы что попустили. Да, блин. С Твиттера надо взорвалась. Маленькая. Фиолетовая взорвалась. Все, красная. Ой, я Чарли Дрейк взорвался, это зеленый. Вот. Это проехал. Точно не знаю, еще не видно. Вроде бы да. Да, выглядит. Все, ребят, бой взорвался. И машина осталась. Я еще какие-то блоки. Да, вот. Ай, ребята! Я сам себя покусал, у меня столько подлетает. Все, Джеймс, ребят, взорвался. Все, ребята, тут момент истины. Как его победить? Но я если что, когда домой приду, я буду... Все, ребята, выбрал. Ладно, на этом, ребят, все. Ну, а с вами был я, Влад, всем пока.